Пример гигиенического душа. Вариант однокнопочной системы. Нажимаете, включаете давление. Берете лейку, открываете запорный клапан, плавно открываете, вода идет. Закрываете, вода идти перестает. Нажимаете на кнопку, скидываете давление, вешаете лейку обратно. Регулируется температура таким образом. Холодная, горячая. Отрегулировали, нажали, запустили. Нажали, отключили. Но всегда помните, что давление нужно обязательно скидывать. Потому что не все шланги предназначены для работы под давлением. Гигиенический душ. Помните о безопасности.